Все ради контента! Я говорю, сделай хоповер. Да я на речку свалюсь. Свалился. Так, ручей там, снега нет. Сейчас будет быстро-быстро. Вот как-то так. И все. И выехал из ручья. Блин, а красиво-то как, а? Где вы еще почувствуете такие ощущения? Я не знаю, может, на американских горках. Просто вот по этой стене едем куда-то туда. Погнали дальше.